христианстве тебя, тебя, Пречистая Дева Мария, но град ответ, болезней, болезни, нашествие на племенников междусобной брани, избавлявшую Киевскую Русь и народы и я, мы же воспоминая о люди русские, любящими сердцами своими, благодарны Тебе, Выше, Царица Небесная, за великое милосердие любовь Твою к ним, Благословен Бог наш, Сыдание и присну, ведь и Бог. Аминь, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царе Небесный, учившей души, Слыши листяцы, і вся исполняя сокровища глави, и жизни податок, иди целицами, и отчисли на всяких сверный, і спаси блаже, душа наша. Святий Боже, святи кліпки, святий безсмертний помила нас. Це Боже, ся ти безсмертний помилу нас. Ся ти Боже, сяпі, святий безсмертний, помилу нас. Слава Отцю Сину, Святому Духу, і Прісня. І водій при Богу. Амінь. Христа, крови, це нас, Господи, жив се наша, святиха прости, беззаконня наша, святий посяти. Да собі сім'я твої, царство цятки твоїх, дади воля твоя, як на весій на землі, хліб наш насущний, дай нам в них, і остави на наші, наша, я кажу, ми оставляємо душних помінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. дорогие, Литися хіба тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розсип'ятий, і я для світу, бо у Христі Ісусі немає ваги ні обрізання, ні не обрізання, а нове створіння. По Во время воно законітні і приступі по Ісусу, іскушає Головоля, Учителю. Кая заповедь больше есть в законе? И служи рече ему, возлюбишь Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всей душею твоею, и всею мыслью твоею. Вся есть первая большая заповедь, вторая же подобная, и ближнего твоего, я сам себе. Всею бою заповедью весь закон и пророцы висят. Собранным же Моисеем просит Иисус глаголит, что вам нет о Христе, чей есть сын, глагола ему Давиду, глагола им, как о убо. Давид духом Господа его нарицает глаголя, рече Господь Господи моему, сидя десную мне донди же положу враги твои под ножи ногам твоим. Аще Давид нарицает его Господа, как сын ему есть, время он но в Иисус весь некую, жена женеком именем неком имени Марфа в дом свой, и сестра Еге, нарицаемая Мария, Ежеседше при ногу Иисуса, услышавши слово Его, Марфа же мол, верши нозе службы, ставши же рече Господи, не брежеши лего сестра мя едину мя служити, моей да ми поможет, отвещав же Иисусе речей ей. Марфо, Марфо, печейшийся и в нозе, Едино же есть на потребу, Мария же благую часть избра, Я же не отымется от нея. Вы же, когда глагола же сия, Возбивши же на глаз от народа, рече ему, блаженное чрево носившее те состоя же есть сам, Он же рече, тем же во блажении слышащее Слово Божие, и хранящие Его. Слава тебе, Господи, слава тебе. Господи, исповедуй, говори, если мы истину Христос, Сын, Бога живого, пришедшим и грешным спасти, нежели первые связмы, ище веру в и сей, самое пречистое тело твое, и сей, самое честное, пробу, и Молюсь об тебе, помилуй меня, прости прегрешения мои, вольные и невольные, же слово. Я же делом, между ведениями не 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 а не а а и неведениями, что за время не осужденно причиститься, причистый твой таинство, грехов, и уже свечно, аминь. Вечери твои тайны, а днес не причастниками, при имени по врагов твоим тайным, в милобзами, нам и твоим, да на разбойники, исповедуйте, помяни меня, Господи, вот царство и да твоим да не в суд, или в осуждение будет не причащение а при чистых, Господи, на восстановление души и тела. Аминь. Спаси, Господи, всех за молитвы с воскресным днем и с праздником великим, двунадесятым, Рождества Пресвятой Владычицы Девы Богородицы. Пускай покров Владычицы Богородицы покрывает всех нас с вами, а радость о воскресшем Христе дает сил, надежды и целеустремления в нашей земной жизни. Аминь. We're